Вышла вечером ехать к Мише. А днем сказал мне, вот все, есть не надо. А тут пороша вот такая. Сыпет мелкая-мелкая. Как бы тот вот этот туманчик замерзший. ну покрупнее, наверное, трошечки. И красивенько так. Днем стреляли, обстрелы такие были. А сейчас вроде все хорошо. Слава Богу. Морозно. Погодочка такая себе зимняя. Ну, знаешь, они надолго. середине недели уже. Будет вот опять потепление. Снежок мелкий, але так и ресный, и Прочитала в ТикТоке. А, Прохание сни не это на Новый Рик. <laughs> а че будет на Новый Рик снежок? Ну, это навряд ли. А тут уже белесенькое. О, первая снежная баба в этом году. Слепив. <laughs> не Главное, что я мороз и вентрушечки положить. не раз сразу весь расстану. Милота какая? Просто коробочки. Ну вот так симпатичненько выглядит. Света, как всегда, нет, но какое счастье, что у нас магазин работает и без света. Первый год войны этого не было. А сейчас хорошо, что с этим нет проблем. Так, что у нас тут по акции? ВТБ? Какиесь колбаски? Вязка якесь, то сыр, о, креветки, рыба. Да что ты, надо что-то сейчас думать, чтобы у в уликарню нести. Пойду подивитися. бутербродики с рыбой, он любит. Дороговато, конечно. Дешевле, когда мы сами покупаем по 600 гривень, Миша брал. Возьмем грамм 300-400, Засолить сам, получается нормально. Сбегала в тебе, купила хек. Хочу сделать заливки в томатной. Вот, ну что, пока шла домой, а Миша мне уже обрадовал. Кажете, кишобу был обход врача, и врач сказал, что можешь отправляться домой. Ну уж вы снимать, я так понимаю, позже. Это значит, получается 4 дня. Ну, в это время, наверное, это неудивительно, потому что все знают, кем сейчас заняты все места больницы, к сожалению. Поэтому нянчиться с нами особо некогда, увы. Я когда-то удаляла желчный. Давно это было, так как меня на девятый день только выписали. А сейчас все по-быстрому, особенно хирурги, наверное. Но, с другой стороны, значит, все у него нормально, все заживает так, как положено. это тоже радует. Совершенно работает все до кращего. Э, я так всегда э, сама себе делаю установку. Светла нема, но я в добрых шумах делаю эту банку. 300 гривен, она, но она очень хорошо выручает. Она, не знаю, много, 5-6, не знаю сейчас сколько, Ну классно. Я с таким осветлением делаю хек. Хек. Заливку. И, ну, обычно же делаю на томате, а это добавила немножко майонезика. Думаю, будет непогано. Зараз буду вот такие порезанные кусочки, будем жарить. Присолила трошки и в муку. Хорошая такая мысочка получилась. Она и с перчиком, и с лавровым листочком. Пахнет. Она да, и смачна. Доброго ранку. Май, надеюсь, и добрый. Еще не бачила новин. и не дивился, что там сегодня? Як? Ну, по крайней мере, я слышала взрыв. Но надеюсь, что толком не знаю. Очень сильно надеюсь, что никто не пострадал. Ну, Запорожье как Запорожье. Без этого у нас не бывает. Как ты себя почуваешь, Два Сергеевич? И дуже вчера неожиданно так звонит мне после э, приема врача, ну, после обхода, да, я уже домой иду. Я, конечно, подофигела, честно говоря, но никак я этого не ожидала. Ш SBS прошло так всего ничего. Врач сказал, что я молодец, и можешь идти на два дня домой. пришел. И уже сегодня вместе он пошли потрошку прогуляться. правда, ему еще в среду швы снимать. Да, было бы Вот, а тогда мы уже вольные пташки будем. Да. Пройдем эти все процедуры. Бинты водкой пропитали. И, и все, идем да. здоровы, в... веселые. Так что, гарно дня Но Я Мы надеемся, что сегодня будет у нас в жизни. Буду показывать. Без Приехали на Металлургов с Мишей. И что я вам хочу сказать. Когда я вам рассказывала про Рыбникова, что он на бульваре Шевченко. А нифига он не на бульваре Шевченко. Он тут, на металлурге. То я напутала. Ось Миша с ним здоровается. Компашка. Кажут, что Советский, Советский Союз и все остальное. Ну, это настолько далекие времена, что я думаю, нет никакого смысла нам разбираться. Уже. Это наше прошлое, наше детство, можно сказать. И фильм когда-то очень нравился. Да фильмов тогда сколько было? Кто-то иконку поставил. Может убрать? Ну, я думаю, не ты ее ставил, не надо тебе ее убирать. Мало ли, с какой целью кто-то ставил. Я не думаю, что это что-то поганое. Зашли в сельпо. Здесь по акции была кава. Не знаю, его на нас дни. И остановились. Дивим все, какие помидорки. Бачили такие? О, я таких как-то не помню, что бачила. Ну, цена им впечатляет. Эти 149, 129, 109, разные, конечно, тут есть. И еще тут какие-то всякие гилка, томатная гилка. Это же не схожа Вон она на гилку. И сливки всякие есть. Ну, это конечно. 229 а, Самые дорогие 229 Зеленые. Не, эти дороже. Это просто по акции, эти 300. азура Азурачерий. В мясном отделе вкусняшки, рулетики какие. Ну, цена так тоже довольно-таки. Ну, -то 180, более-менее. Я небольшой любитель люля кебаба. А как вы? Кто любит люля кебаб? Скажите мне, будь ласка. Мне шашлычок краще. Ух ты, я как краса кава-амбассадор по акции, но уже нема, на жаль это такая, я не знаю какая она кава-мелана, арома так что надо было сразу брать, но ну, мы одну пачку взяли а потом а теперь пожалели, что только одну Взять. Миша говорит хороший. Китаю. Надеялись, что сегодня в среду с Мишей снимут а, уже швы. Но сильно рано мы надеялись. Поэтому сегодня сходил в больницу, перевязку сделал. И все. И сказали дальше. Потому как швы рано снимать. А где-то, наверное, через несколько дней. Ну, мы решили ехать в Москве просто так в ну, Запорожье не хочется. Да и дома ставили надолго. Надо ехать до А там уже будем разбираться по ходу. Может, сами я поздно и Врач сказал, что если сможете, значит, все нормально. А не, значит, может быть, в больнице у нас в Каменском. Все сделаем. Идем до И что я хотела еще поговорить обговорить с вами. Приходят ко мне частенько такие комментарии. Ну, я последним видео показывала, что разбили АТБ. Точнее, рассказывала. Видео я не выставляла. И, по-моему, позавчера разбили опять а, шестой, седьмой этаж в доме в жилом. Просто в жилом доме. Люди лишились квартир, вот выгорело все. И мне пишут, наши по домам, пожилым не бьют. Как не бьют? Я, по-моему, я не знаю, по-моему, два ли... Да, пару лет назад показывала, как у нас на проспекте, где я живу, напротив, разбили пятиэтажки, просто два подъезда на начисто снесли. Проснулись, а там уже дыра громаднейшая, люди все улетели. И это же не один такой дом. По Запорожью таких домов полно а рядом все только жилой комплекс. Там нет никаких складов, там нет никаких объектов, по которым надо было бы кому-то попадать. Нет, просто жилые, жилые комплексы, просто жилые комплексы. И как это понимать? Как? Если вы не верите, вы можете найти у меня видео об этом, посмотрите. Кому-то хочется это все оправдать, я понимаю. Но, увы, реальность, к сожалению, гораздо страшнее, чем хотелось бы кому-то верить. И даже не только Запорожье. Такая ситуация в всей Украине, к сожалению. Чем закончится, неизвестно. И все переговоры, по-моему, стильки на грамота. Кто-то просто пытается побольше где-то денег урвать, насколько мы уже все видим, украинцы. Веры пока никакой нету. А надежда живет, а куда без надежды? Без надежды там мы вообще жить не можем. Ясно. Чекаем, чекаем. Гарных новых. И чего доброго, Бо бэ звиры как же ты? А вам дякую, что вы были мною. Дякую за вашу підтримку. Дай Боже нам. Мне же каже, пойди хоть елку сними. Я говорю, я ж в прошлом видео показывала, какая тут красавица елка. Тут стол с зарядками. Для нас это сейчас необходимость.